Как можно быстро вылечить кашель в домашних условиях? Приветствую вас, друзья! С вами Татьяна Панюшкина. Кашель при простудных заболеваниях начинается сам, и вылечить его можно быстро. Но если его не лечить, он перерастает в хронический, который вылечить уже будет гораздо сложнее и труднее. Чтобы вообще предупредить простуду и кашель, лучше всего по утрам, особенно во время вирусных периодов, пить горячую воду с лимонным соком, 1/3 лимона, а также с половиной чайной ложки порошка куркумы. У народов Востока эта специя является традиционным средством от кашля, причем очень эффективным. Также очень хорошо заваривать эвкалиптовый чай, 2 столовых ложки на литр кипятка. Дать ему настояться и пить 3 раза в день между едой. И таким же свойством обладает чай из сушеного розмарина. 1 чайную ложку на стакан кипятка настоять и пить. Также эффективным средством от кашля в домашних условиях является постоянное рассасывание меда без запивания водой. Это уникальный антибактериальный и противовоспалительный продукт. За день рассосите 3-5 чайных ложки меда, только не вместе с едой. Но с чаем из трав можно. Пейте больше горячего питья из ягод облепихи, шиповника, клюквы. А еще хорошо рассасывать ментоловые леденцы. Они вызывают слюноотделение, что хорошо смягчает горло. Ну и старый бабушкин рецепт. Натрите на терке репчатый лук, лучше красный. Выжмите из него сок, достаточно 1 чайной ложки, и смешайте его с медом. Дайте выпить, можно запить теплой водой. Моим детям помогало быстро. Но лучше всего поддерживать свой иммунитет всегда на высоте. Тогда никакие простуды вам не страшны, и кашель не будет вас беспокоить. Кстати, очень много рекомендаций и технологий вы найдете в моем курсе «Невероятный иммунитет за 14 дней». Под этим видео вы найдете ссылку на этот курс. Проходите по ней и регистрируйтесь на курс. Если вам понравилось это видео, подписывайтесь на мой авторский YouTube-канал, ставьте лайки, оставляйте свои комментарии. Пишите, что вас волнует, и я обязательно сниму такие видео. С вами была Татьяна Панюшкина. До встречи в новых видео. И помните, что наше здоровье всегда в наших собственных руках.